Всем привет, с вами Странник Пустоши, и это новое прохождение на моем канале под названием Метель. Это игрушка такая. Вот Метель она называется, ее все знают по недавнему обновлению. Вот, либо по словам что-то здесь не так. Я предлагаю начать игру. Будем за Алана. Первая глава. Работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Да, интересно, это, конечно, вошел он. Да. Вот тут сразу отмычка нас встречает. Вот, я так понимаю, для замка. Да, для замка. Нужно выбираться отсюда, да. Короче, смысл игры в том, то, что выбраться от маньяка. Вот, при этом в случае шума, а он, слышит все, будет заходить и смотреть. Так, что-то здесь не так, и мы должны вернуть все на место, там, задвинуть ящик обратно, все это, чтобы он ничего не заметил. Вот. Меня радуют эти белые фиговины. Такое было, когда я снимал первые части Мороженщика. Вот, ну, да ладно. Оно особо не мешает, как в Мороженщике. Так, что мы тут наблюдаем? Мы наблюдаем ящик, в котором находится, понимаю, часть кирки. Вот, что у нас тут еще есть? Ночь, утро, день, вечер. Так, 14 декабря 2013 года. Ничего себе, путешествие во времени. Вот, 2000... Вот это я быстро нашел, вернуть как? Нажать на эту деревяшку. Так, у нас тут встречает веревочка. Вот циферка 7. Вот 9. Вот 3. Вот 3. 9, 7. И 5. Вот так, интересненько. Тут я наблюдаю записочку. Так, 13.01.2012. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током. Это вот сейчас. Это типа вот этим он шандарахнул. Да, я чуть игру знаю. Током. Но что-то его отвлекло, и он ушел. И в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта. Но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. И пароль это север, запад, восток, юг. Еще
знать, что это означает. Так понимаю, вот, да, дверь с кодом. Это вот это вот. Ого. Вот так он меня будет шандарахать. Так, я так понимаю, нет. Ага, нет электричества. Так, интересненько вообще. Только я даже не знаю, что делать. Я предлагаю просмотреть, что у нас. Потому что тут очень много темных участков. Вот, да, ага. Я в коробке нашел молоток. Чтобы знать, для чего он. Для чего он. Давайте дернем за веревочку. И отсюда у нас записочка. Так, пожарный шкаф закрыт на ключ и опломбирован. Ага. Ключ за стеклом. А где это? Вот, нашел. И что, это получается теперь не уберу? Вообще никогда. А как мне вернуть? Я хочу вернуть обратно. Так не годится. Нет. Да, все-таки молотком. Какого черта? И он меня услышал. И через 20 секунд он уже ко мне сюда придет. Я так понимаю, веревку, я надеюсь, он не спалит. Дверьку я там закрыл. Дверцу. Вот так, давайте закроем. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так. Интересненькая игрушка. Мне она лично нравится. Ух! Нифига. Так, погоди-ка. Вот это его легендарные словечки, конечно. Что-то здесь не так. И все в порядке. Эта веревка не могла упасть сама. В смысле? Какая веревка? Не-не-не, вот он меня током шибанул. Наша любимая реклама. Вот. Да, жалко, что на телефонной версии они есть. Но мы выжили. Можем выйти. Ну-ка, отмычка есть. Все, больше у нас отмычки нету. Ключ. Ящик с замком. О, готово. И тут у нас два предмета. Это пилка по металлу и изолента. Для чего нам изолента, я не понимаю. Инструкцию он, видимо, не решил возвращать. Вот это металл. Как металл считается? Не, скоба не считается как металл. Понял. Что делать нам дальше? Так, нет электричества. Если я дерну, электричества тоже не будет. Вот. Этими я никак не смогу починить. Починил. Нормально. Зашибись. Тут у нас пароль. Так. Пока у нас не во что. Так, давайте смотреть. У нас тут сказан был пароль. И это у нас это север, запад, восток, юг. Вот, север, запад, восток, юг. Так, давайте смотреть, что у нас. 13 декабря 2013, пятница, 14 декабря 2013, суббота, 10 декабря по 20. Чё у нас? Утро, северное, западное. Короче, ничего, никакой информации не дает. Но сегодня 14 декабря, суббота. Северный. Короче, я посмотрел. Я тут шастал. Короче, пришлось посмотреть в гугле. Вот, короче говоря, север у нас типа по вот этому воздуху. Вот он проходит, получается, там у нас север. Вот эти цифры, они тоже расположены для этого. Смотрим. Север, запад, восток, юг. Господи, главное, чтобы мои знания по географии нет. Получается, у нас север. Так, у нас вот там север. Там
Там юг. Потом... тут... Вот тут, по-моему, запад, тут восток. Короче, поверим тут. Так или так. Итого. Север, запад, восток, юг. Север, запад, восток и юг. Итого это 7, 5, 75, 75, 93. Погнали. Так, 75, 93. Войти. Так, нет, неправильный код. Тогда... что там еще раз? Север, запад, восток и юг. 7, 7, 9, 5, 3. 79, 53. Давайте так. 79, 53. Войти. О! Я все-таки чуть знания по географии меня подвели. Но ничего страшного. Итого мы можем что, кстати, сделать? Дверь открыть. О, открылась дверь. Нормалек. Так, у нас тут встреча... О, стоп, это что? Нет, это просто кирпич. Так, у нас встречают дверцы. Мы их открыть можем. В них у нас ничего нету. Телефон говорит, не подождите. Так, что-то это за знак, не пойми что. Наш тут. О, винты у нас. Да, я не могу их пилить. Раковина. Мы не отражаемся в зеркале. Вода, кран. Вот эти. Болт. О, цепочка. Да, понятно. Я ничего не могу сделать. О. Ой, ё-моё, я что тут разбил? Так, я предлагаю сейчас вернуть все на место. Так, давай, дверь закрыть. Готово. Так, выключили. Вроде все в порядке. Все, возвращаемся на место, потому что мне проблемы не нужны. Вот, давайте. Ху. Да, я все-таки помню еще прохождение. Я как-то когда-то вот только первую главу проходил и все. Погоди-ка. И то не до конца. Мне как-то не сильно хотелось. Что-то здесь не так. Вот, они, на самом деле там должно по-другому быть. Видимо, Не так. Как здесь, так, видимо, показалось. Прощай. Мы вылазим. Опа. Дверь открыть. Есть. И смотрим. Нам отвертка нужна для этого. Хорошо. Здесь мы получаем болторез. Это вот это. Не. Болторез. Болторез. Я молчу, короче. Тут получаем гвоздодер. Здесь мы смываем, получаем рукоятку. Для чего рукоятку? Не для этого. Для этого. Да, что-то прям быстро я все делаю, а это мы обратно вернуть не можем. Сейчас спалит нас. Для этого. Конечно, это же гвозди. Замечательно просто. Мы имеем палку. О, догадался. Сейчас вообще будет прохождение в 15 минут. Это вообще зашибись. Ага. И что дальше? Ну ты комната. Это кто там? Это голова. Это голова. Кто-то лежит там, а это голова, оказывается. Что у нас здесь? Здесь у нас ничего. Так. О! Все, я открутил. Зашибись. И как мне? Что это мне дает? Надо было нажать. Так, прям быстро как-то я прохожу. Вот, надеюсь, вам это нравится. И кирпичная кладка. Вообще не могу. Ой, ё-моё, что за шум? Я не знал, что кирка так сработает. Ага. Так, давайте дверь закрыть. Ух, ловкий. Так, надеюсь, он не спалит то, что мы раскрутили. А то будет неприятно.
Так, ну что я могу сказать? Неплохо. Я ж выключил, надеюсь. Я надеюсь, что я выключил. О, ого, это ты шо мне принес? Капец, какой я мелкий. Я не могу встать, что ли, сюда. Алло, я меньше, чем это... Да, слушаю тебя. Погоди-ка. Погоди-ка. Да, что здесь не так? Вот там, да, я вот там Здесь отвинтил. не так. Раздвинул, так скажем. Пойди накажи меня. Видимо, показал. Показалось. О, слепой, блин, маска мешает. Сними ее. Так, замечательно. Что он нам тут дал? Рычаг. И все? Я палки не могу тебе взять. Я его не могу киркой убить. Ой-ой-ой. Ушатать. Так, дверь открыть. Лифт включить. Нет питания. Шобись, нет питания. Так, у нас сюда вкладка. О, дружбан, это ты, да, пытался выйти? Что-то тебе это не дало. Деревянная. А для чего она мне? Рича. Сначала нужно поднять лифт. Лифт. Интересно, куда он ведет? А кирка мне еще нужна или нет? Отколупнуть, не знаю. Туда запрыгнуть не могу. Короче, я уже не знаю, что делать. Я всеми силами пытаюсь вспомнить. Вот. Пытаюсь вспомнить. Может, тут в дырках что-нибудь будет. Ну, или давай включим электричество. Зачем он вообще сделал эти скобы? Хорошо, а для чего мне пилка по металлу? Ладно. И что, мы можем включить? Лифт. Нет. Включить нет. Какого черта? Ой. Я прячусь. Ну нафиг. И лифт поднимается. Рычаг, поставься, пожалуйста, рычаг. Ага, он не ставится, рычаг. Быстрей. Давай. Да, все правильно, быстрее. У меня уже нету эмоций. Вот я давно не снимал ролики. Это съемку прошло. А ну живо открывай дверь. Быстрее. Он сейчас выломает дверь нахер. Давай. Так, все. Нужен рычаг. Все. Покедово. Лох. Ага. Еще. Где ты, черт возьми? Ну как? Я не знаю. Сейчас узнаю, где, тебе скажу. Будь ты проклят. Как нехорошо. Плохие мы. Капец, 19. А это конец? Зачем не кирка? Пилка по металлу. Опа-на. Там ничего нету случая. Так, там ничего нету. А здесь что? Я так понимаю, там типа концовка, и мы выходим. Я киркой не могу. Заперто на ключ. Зашибись. Так, ладно, давайте, выходим. Не знаю, зачем нам пилка по металлу осталась. Я даже не помню, я ее не использовал. Ну да ладно. О, вы сбежали от маньяка. Время прохождения 17 минут 23 секунды. Оставить отзыв или продолжить. Так, ну что я могу сказать. Всем спасибо за просмотр. С вами был Странник Пустошь. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Прожимайте на колокольчик и пишите комментарии. Я так понимаю, я за 20 минут прошел. Я надеюсь, следующую... И может я сейчас запишу еще и следующую часть, не знаю. Вот, постараюсь эту выложить уже завтра. В понедельник это я. В воскресенье снимаю. Вот, короче, как получится. Вот. Ну, это короткое видео. Я думаю, оно у меня быстро загрузится. Вот, ну... И всем пока-пока.